Акустический мехоличный МРО. На полке камина старая фотография. Выцветшая память, словно серый фильм, заключенные в кадре моменты тоски. Грустные улыбки вечных разлук на стыке. Взглядом каждый раз в прошлое углубляюсь. Так много времени ускользнуло мимо, словно стозначные пески времени обрушились и уносят с собой все, что было тепло. Эта фотография, словно дождь сквозь окно, расплывается в серых оттенках печали, следы прошлого. Сердца раны восхищали, на полке стоит выцветшая история.